начинающий водитель может легко испугаться такой ситуации. Смотрите, я выехал на кольцо, и как только делаю скорость больше 80, мою машину по-страшному начинает колбасить, бьет руль, бьет сиденье. Такое ощущение, что сейчас у меня автомобиль возьмет и развалится. Так вот, ребята, не пугайтесь, это вообще не проблема, и решается все очень просто. Как только я съеду с кольца, я вам все наглядно покажу и расскажу. Ребят, а на самом деле эта проблема вот в чем. Выпало очень много снега в Питере. Вот таким вот образом. Разумеется, мы когда паркуемся, заезжаем в сугробы, снег набивается в нише колесного диска, потом там бывает подтаивает, подмерзает и образуется вот такая вот ерунда. Вот я вам показываю, сколько. Это уже не просто даже снег, это наледь. И, соответственно, это утяжеляет колесо, и его начинает бить. Проблема решается очень просто. Самомойку. Нажимаем режим ополаскивания и начинаем обрабатывать все 4 колеса. В итоге должна получиться вот такая вот картина. Наледи нет, снега нет. Пользуйся и будьте счастья.